Это храмовая гора, которая контролируется мусульманами. И нас сюда пустили. Внутрь этих зданий мы не можем зайти. Тут полиция дежурит постоянно. А вот мы еще походим, посмотрим здесь что-то, но внутрь зданий этих не разрешают заходить. А получается храм стоял вот на этом месте, где... находится мечеть аль-акса и для этого для того чтобы сюда попасть нам нужно было приехать приехать в 6 часов чтобы быть первыми в очереди потому что там очень серьезная проверка это наша группа слушает вида некоторые интересные вещи рассказать но вот если будет еще что-нибудь интересное тут я и покажу